Торгово-консультаційний центр Зелений світ це унікальна можливість протягом року придбати насіння квітів, сільськогосподарчих культур, посадкового матеріалу, мінеральні добрива, ґрунт, хімічні засоби захисту рослин, садовий інвентар та інші необхідні товари високої якості та за доступними цінами. До ваших послуг студія ландшафтного проєктування з професійними консультаціями фахівців. Мережа центрів у нашому регіоні знаходиться за адресами у місті Лисичанськ, вулиці. Вулиця Червоногвардійська 63, у Сєвєродонецьку, проспект Хіміків 37 а у місті Рубіжне, вулиця Мінділеєва, 27. торгово-консультаційний центр Зелений світ з повагою до природи, з турботою про врожай. Важко знайти садівника, у якого в саду нема хоча б одного куща троянд. Ці квіти люблять усі. Щоб троянди були здоровими, рясно цвіли протягом сезону, потрібно ретельно та своєчасно доглядати за ними. Дуже важлива перша весняна обробка троянд. Догляд за трояндами навесні. Включає обрізку, добрива, оприскування від хвороб та шкідників, а також встановлення опори, якщо того потребує кущ. У нашій передачі ми розповімо про порядок дій і дамо рекомендації по догляду за трояндами навесні. Здравствуйте, Михаил. Здравствуйте. Установилась весенняя погода, замечательная погода, и наши любимицы кусты роз требуют особого, наверное, внимания. С чего же начинаем уход? Весенний уход за нашими розами. Весной мы начинаем с осмотра куста. Вот значит куст, который ушел в зиму, не обрезанный. Вот цветы, которые на нем были. Это точнее то, что от них осталось. Обрезку. Можно сделать, нужно сделать сейчас для того, чтобы убрать вот это все. Можно нагнуться и посмотреть, что мы тут имеем. То есть, когда куст приготовился к зиме, вот его состояние. Вот это то, что зима забрала. Для начала можно обрезать то, все что... Сухие да, веточки. все сухие веточки, которые нам уже совсем не нужны. И работу мы начинаем с да обрезки и работу мы начинаем поломанных с обрезки сухих и поломанных вот оно явно видно где что теперь мы можем к нему ближе нагнуться и сделать осмотр то что у нас уже осталось после зимы живое ну так гораздо удобнее да так раскрывать. гораздо удобнее и не только раскрывать но и вот он уже у нас Живу Но это не, Нет, его это не окончательная обрезка. его обрезка. Теперь нам надо его немножко привести в надлежащее состояние. Для этого нам надо взять тяпочку, у каждого они могут быть разные. И потихонечку оголить его. Вот здесь вот это надо делать аккуратно, потому что здесь могут быть также почка, которая уже проклюнулась. Вот допустим. И пойдет вскоре в рост. И пойдет вскоре в рост. Потихонечку оголяем. Но предпочтительнее это делать тяпкой, да? Да, предпочтительно это делать тяпкой, потому что руками это делать неинтересно. До какого уровня мы освобождаем куст розы от? Куст зимы? розы мы весной освобождаем до окулировочки. то есть это та шейка, по которой надо. Правильно садить. На каком уровне должна находиться окулировка? окулировочка должна находиться строго на уровне земли. Потому что не я выше считаю... И не, ниже. не выше и не ниже. Строго, ровно. И мы ее покажем поближе. Ну, делаем как бы такую лунку. Да. да. Так. Вот это уже и червячки проснулись. Так, покажите, пожалуйста, место окулировки. Вот место окулировки а, с этой стороны. Его очень хорошо видно. Вот внизу уже получается у нас шиповник. А здесь привит сорт розы. Михаил, ну, объясните да. все-таки нашим телезрителям, почему место окулировки находится на уровне земли. Ну, потому что... Э внизу находится чистый подвой, то есть шиповник. Шиповник здесь непосредственно корень. На него окулирован сорт розы. В данной ситуации этот сорт у меня уже лет 8, наверное. Очень интересный. Поэтому и кустик хороший такой. Потому что роза, чтобы она была наверху, а корень был внизу. Если окулировка будет находиться внизу, что будет с этой розой она может подпревать и ну то есть она будет ей будет хуже это оптимальный вариант для того чтобы она э, летом росла то есть вот этот пенечек шиповника я называю его зона роста если он находится сверху это хорошо то есть роза растет место окулировки должно находиться строго на горизонтальной линии уровня земли это прежде всего для того чтобы э, не рос подвой который шиповник, чтобы он не гнал свои паганцы потому что роза является непосредственно паразитом и она мы заставляем шиповник кормить розу и он тоже хочет жить он будет гнать свои паганцы но если у нас пенечек вот это место среза находится на улице оно немножко его подсушивает и не дает то есть меньше веро, меньше вероятность того что он выгонит свои паганцы шиповник. И в конце концов, если он выгонит, он забьет розу. Михаил, давайте расскажем нашим телезрителям, как правильно обрезать куст розы. Сколько оставлять стеблей и какой высоты они должны быть? Значит, после того, как мы обрезали все сухое и развернули, теперь мы можем более конкретно уделить внимание этому кусту. Значит, здесь мы видим раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, можно сказать, 8 центральных несущих веток. И теперь будем производить обрезку. Значит, обрезка производится где-то на третью-пятую почку от окулировки места. Вот, значит, берем вот эту и считаем. Вот, раз, два, три, четыре, пять. Пятая почка у нас идет в эту сторону. Это у нас лишняя. Обрезаем под наклоном, какой скос Обрезаем делаем, ровно. Или, или ровно. Ровно обрезаем. И также смотрим теперь дальше. То есть вот раз, два, три. Третья сюда, вот это у нас лишнее. Оттуда где-то мы оставляем сантиметр полтора, два. Перебираемся над почкой. над почкой, да. И перебираемся на следующую. Раз, два, три. Тут у нас немножко сломано. Если мы обрежем здесь то она будет идти внутрь. Но вот эта почка, вы видите, явно идет вверх. То есть ее можно оставить. Раз, два, три. Это идет сюда. 4 Отлично. Раз, два, три. Четыре, пять. Это можно оставить так. Но лучше снять немножко ей вот это пару почек, чтобы они не мешали. Также смотрим это. Можно вот так вот лучше чтобы эта веточка у нас была формирована сюда, И также здесь обрежем вот так. это оставим как есть. последняя идет не внутрь, а наружу. здесь раз, два, три, четыре, пять. вот так можно оставить, можно даже вот так снять. будет сильней. теперь вот этот внутренний его можно оставить по последнюю вот так чтобы эта шлапочка сюда и это мы уберем вот так вот у нас куст можно сказать обрезан и готов для того чтобы в лето он шел уже сформированный Михаил, почему не обрезана была ни одна ветви? Этого достаточно? Загущение куста не будет в дальнейшем? И почему разной высоты остались стебли? Нет, загущения в этом кусте не будет. Здесь куст сформирован правильно, потому что все ветки равноценно сильные. Лишнего здесь у нас ничего нет. И эта обрезка даст нам большой, сильный, шикарный куст. Хотя непосредственно здесь 8 молодых отводков, но они нам дадут уже гораздо больше. Этот куст будет целое лето цвести. И радовать нам глаз. Какие работы в дальнейшем проводим? Нужна ли кустурус, подкормка, какая-либо обработка и полив? Значит, обработка в дальнейшем ему пока не нужна никакая. Подкормка можно использовать перегной. Ну, кто хочет, пусть использует э, удобрения, если им Но это вы нравится. Предпочтение да. Я органики. предпочтение даю органике. Это проверено оптимальный вариант. То есть там присутствуют все элементы, почва становится хорошей, рыхлой. Полив нужен? Нет, полив нам сейчас пока не нужен, потому что зима была снежная, впереди у нас дожди, влаги в почве более чем достаточно, так что поливать в данной ситуации не надо. В каком возрасте розы нуждаются в омоложении? В возрасте 5-7 лет роза достигает, куст розы достигает своей силы. Где-то в этом возрасте уже каждый год практически приходится делать омоложение. То есть убирать старые ветки, оставлять более молодые, для того, чтобы они давали больше результат. А нуждается данный вид розы в какой-то опоре или подвязке? Данный сорт розы не нуждается ни в подвязках, ни в опорах. Она стоит прочно и тянется вверх к солнцу, как и все живое. А вот, допустим, вьющиеся розы это уже совсем другой э, вид или подвид. Давайте перейдем и более подробно и детально ознакомимся с этим видом роз. Вот мы перешли э, к вьющейся розе. Здесь обрезка произведена таким способом, что убрана вся сухая ветка, которая отмерзла, оставлено все живое. Так же, как и на обычной розе, мы оставляем сантиметрик-полтора свыше последней живой почки. Ну и вот она готова уже к дальнейшему своему развитию. Влета. То есть ветви у этой розы не длинные, да? Какой, это... длины, какой длины ветки у вьющейся розы? До осени она выгоняет ветки где-то 3 метра. Именно непосредственно этот сорт. Весной остается метр. Да, весной остается где-то метр. Может остаться меньше. Все зависит от зимы. Какая зима. Эта зима нас баловала очень хорошо. Поэтому вот хороший результат. А если у людей, которые занимаются вьющимися розами, розы перезимовали достаточно хорошо? И ветви достигают двух, двух с 25 метров. Скажите, обрезать такие ветки или не надо. оставить? Такие ветки обрезать не надо, потому что она еще сильнее окрепнет за весну, лето и осень. И уйдет еще более сильная в зиму. То есть обрезается все сухое. Цвести будет эта роза, если она недостаточно обрезана будет? Эта роза будет цвести. У нее генетически заложено цветение. А вот эта роза, которую обрезали, достаточно хорошо обрезана эта роза. Как она будет цвести? Эта роза будет цвести целое лето. Это зависит от обрезки или от Это сорта зависит, розы? Прежде всего от сорта розы. У этой непосредственно будет 4-5 цветений, но она будет идти постоянно. Обработка или подкормка, полив этой розе нужны? В данное время ни обработка, ни полив. Но ну, а подкормка никогда не мешает. А польет у нас, ну, поливать будем попозже. То есть еще рано, в земле достаточно влаги. Сейчас стали наиболее популярными и почвопокровные розы. Подскажите, пожалуйста, в какой обрезке нуждается этот вид розы? Этот вид розы нуждается в той же самой примерно обрезке, что и вьюшка. Это удаление всех сухих веток, которые остались после зимы. Ну, можно его немножко подровнять, сделать более таким эстетическим. Давайте покажем на данном кусте роз. Этот куст перезимовал очень хорошо. Здесь только надо немножко подчистить. Вот тут есть сухенькая веточка, есть обломанная. Поубирать все лишнее, и он будет уже хорошо выглядеть. В принципе, мы его оставляем в таком виде. Да, мы его оставляем в таком виде, в котором он есть сейчас. Нуждается ли этот куст в какой-то обработке, в дополнительном каком-то уходе? Ну, все тут уже все сделано в, доп... в дополнительном уходе он уже не нуждается. Единственное тоже зависит от сорта. Если мы перейдем и посмотрим на этот сорт, он более растянутый и ветви здесь более такие длинные. Тут мы можем подобрать ветви и сделать с них какую-нибудь другую конфигурацию, ну, там допустим поднять ветку, чтобы она не сильно была на земле, и будет очень интересно и красиво. Вот, допустим, еще один сорт почвопокровной розы. Здесь ветки более длинные, она достигает, где-то занимает объем 2-2,5 квадрата. Это уже взрослый куст, ему уже лет 6-7, наверное, точно. Вот тут я иногда поднимаю вот так вот веточку, делаю опору, и вот это все превращается в такую большую, огромную цветущую лапу, где-то буквально месяц-полтора это все будет цветах. Сейчас время посадки роз. Вы как цветовод с опытом расскажите телезрителям, как правильно посадить куст розы. Прежде всего нам нужно определиться с местом, знать, что мы хотим и куда посадить. Для этого нам нужно куст розы, именно того сорта, что нам надо. Ну и как бы орудие посадки, которая непосредственно это Безусловно, лопата, лопата, да, вода, да, лопата, вода перегнойчик. перегной. И естественно место, куда мы уже подошли. Когда мы определились с местом, нам надо выкопать непосредственно ямку. Скажите, какой глубины она должна быть? Вы знаете, это где-то 30 на 30-40 на 40. Ну, 40 на 40 это за напто 30 на 30. Ну, вот сейчас примерно такого размера мы ее сделаем. То есть делая яму шире, мы делаем подушечку, которую взбиваем для розы. Далее. Далее возьмем розочку примеряем. Я рекомендую сажать вот этой кулировочкой на восход солнца. Вот, померили. Достаточно ли Достаточно. Этой глубины? Глубина у нас получается по горизонту, а кулировочка открытая. Вот горизонт. Вот такая посадка. Мы ее немножко сейчас поставим. А скажите, корни не обрезаем? Нет, корни мы никогда не обрезаем. Корни это площадь, с которой она питается. То есть вы даже не нуждаетесь в моей помощи. Присыпали немножечко землей. Да, землю для перегной. устойчивости. Теперь перегной. Да, можно ложить шарами. Ряд того, ряд того. Вот немножко дали. Теперь дали водички. Воду мы не жалеем. Вам помочь, Михаил? Да не надо. Оставшийся передной? Да, оставшийся передной высыпаем. Также добавляем земельки. Даем немножко почве устояться. Так ее чуть выравниваем. Уплотняете или грунт? Да, грунт уплотняем. Но сейчас мы сперва, чтобы не вымазаться, сделаем. Вот теперь когда мы уже явно видим, где она и как, мы ее немножко равняем по горизонту. Вот у нас получается такая масса земли и перегноя. Вот у нас образовалась лунка. Оптимальный вариант. Видите, у нас тут какая, какой холодец такой своеобразный получился. Я рекомендую вот эту почку прикрыть землей. И почку, ну, зону роста, окулировочку. Прикрыть. Но Хотя это бы... временно. Да, это временное явление. Это для того, чтобы она недельку дней 10 отсиделась. То есть, и у нас мы будем видеть явно, где у нас получился такой холмик. Вот у нас новенькая молоденькая розочка. На протяжении недели-10 дней мы ее обильно поливаем, используя обычную воду. Для того, чтобы опять у нас вот такое вот. Корни сейчас начнут приживаться. Зону роста верха мы прикрыли. Будет у нас приживаться корень. А нам надо приживаемость. Как долго окулировка будет закрыта? Окулировка будет закрыта неделю, 10 дней, в зависимости от погоды. Ее лучше всего непосредственно открывать, когда нет палящего солнца. Это вечер. Я вообще-то еще рекомендовал в два этапа раскрывать молодые розы. Не молодые, а прошлогодние окулировку. То есть это раз и два. Там неделя, 10 дней. И потихонечку вот у нас сделав такую бороздочку. Подливаем постоянно. Ведра воды достаточно для посадки этой розы? Для посадки этой розы ведра воды пока достаточно, потому что мы через день будем ее подливать, Вливая сюда через день ведро, ей будет достаточно... Этого количества, Этого достаточно. количества будет достаточно. А нуждается ли вновь посаженный куст в обрезке? Сейчас в обрезке этот куст не нуждается. Не через 10, когда мы увидим, что он прижился, мы уже посмотрим на какой уровень его нужно обрезать. Это обычно делается на три почки, так как это первый год. Мы облегчим ему ну, то есть массу, обрезав его до трех почек. Этого достаточно будет? Этого будет достаточно. И в дальнейшем? Хоть, э, и в дальнейшем, э, то есть будем подрезать уже на следующий год, как обычно. Хотя можно даже оставлять одну почку. Если есть хотя бы одна почка выше окулировки, то она живая. Если она принялась, то она пойдет. Что дает обрезка на одну почку, на три почки? Это мы уже видим от момента приживаемости. Если одна или три почки, или две, то есть, значит, он прижился и пошел, а в дальнейшем он будет расти. Говорит ли это о том, что, и, что это в дальнейшем и формировка куста? В дальнейшем у нас мы преследуем цель Приживление куста именно на этой территории, куда он был высажен. Ну и в заключение, по традиции, Михаил, практические советы тем, кто любит розы. Сейчас розу нужно довести до вот такого уровня и наблюдать за ними в течение месяца-полтора, за их дальнейшим развитием и ростом. Шановні телеглядачі, якщо ви серйозно займаєтесь садівництвом та городництвом чи вирощуванням квітів і зможете поділитися своїм досвідом з телеглядачами, у вас є чудова можливість стати учасником нашої програми. Телефонуйте 4 93 45 або нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят торгово-консультативный центр Зеленый Свет. Це унікальна можливість протягом року придбати насіння квітів, сільськогосподарчих культур, посадкового матеріалу, мінеральні добрива, ґрунт, хімічні засоби захисту рослин, садовий інвентар та інші необхідні товари високої якості та за доступними цінами. До ваших послуг студія ландшафтного проєктування з професійними консультаціями фахівців. Мережа центрів у нашому регіоні знаходиться за адресами у місті Лисичанськ, вулиця Червоногвардійська, 63, у Сєвєродовад. Нетку проспект Хіміків 37 а у місті Рубіжне, вулиця Мінділеєва, 27. торгово-консультаційний центр Зелений світ з повагою до природи, з турботою про врожай.